руководство АИБы. И тут мы видели в рингсайде Чинг Ву, президента АИБы, который, в общем-то, всю эту революцию и начал. А, они заинтересованы в том, чтобы здесь не было вопросом к судьям и чтобы все было по-честному. Хотя, конечно, опять же возвращаемся. Нейтральной территории не получилось. Казахи боксируют у себя дома. Матч смерти, так называемый, если он будет, будет проходить в самой тяжелой для нас весовой категории, 54 килограмма, там, где нам, в общем-то, у нас есть проблемы, и поэтому будет боксировать, если этот поединок вообще будет, будет наш единственный легионер, Александр Рыжкан, против очень и очень неудобного оппонента. Поэтому, конечно, не хотелось бы доводить до этого. Мы видим, тем временем слева пропускает Гоголев, неудобно ему боксировать с левшой. Дійсно, шульга проти Віті Гоголя. Ось так, що ти все правильно казав, я з тобою погоджуюсь. Ну єдине, що у нас дійсно є характер у нашої команди. Ми це подивилися. І у зустрічі з Азербайджаном, і італійці вдома 5-0, Просто загнали ми суперника. Ну і ось ти правильно казав, що дійсно у нас лише один легіонер. А навіть казахи, які у фіналі, про яких ми казали, що там вкладають у цю, у цю команду ну приблизно як у середню футбольну команду. Тут там хлопці щодо грошей взагалі ніяких претензій немає. Там деякі отримують вже як професіонали. Но вона закінчується перший раунд, якому Віктор Говолев на зустрічник відверто, можна сказати, боксує проти Таїтова. В і пробиває багато Вітя, але і ну пропускає. Так, Да, можна сказати, що в першому раунді ребята сразу от разведки перешли к активным действиям. И тяжело начинается этот поединок для украинских атаманов. Гоголев на пропускал. Хорошая ручная швидкість у соперника І это сказывается на действиях нашего боксера. Не успевает он порой. Посмотрим, какие а, судейские записки выставили у нас тут судьи. Да, Такой еще. Счет. Того, как увидим все интересные моменты первого раунда, это та атака, когда забыл поднять почему руки во время атаки. Витя Гоголев пернал он туда для того, чтобы пробовать у торса, отримав его обличчя, правую руку не поднял. Хотя мы видели на повторе: левый боковой очень неплохо проходил от Гоголева. Это одно из самых грозных оружий против левши. Левый перекрестный удар. Будем надеяться, что этот удар будет проходить от нашего украинского атамана. Ну и напоминаем, что у нас небольшие изменения. Пятерка сегодня планировалась совсем другая. Не был заявлен у нас Василий Ломаченко, был Денис Беринчик, но перед взвешиванием казалось, что все-таки будет Василий Ломаченко боксировать. Заменил он прихворавшего Беринчика, но со своей стороны казахи тоже сделали а, рокировочку, поменяли супертяжа Харговича на Михаила Нестора, двухметровый <связать> Тяжко, а <связать> мы видим, тут серьезное рассечение получает Виктор Гоголев. Скорее всего, это было столкновение головами. Очень неприятное. Душу сильно распочав другой раунд Гоголев. Пишок, так знаешь, то левой рукою на суперника. Пишовый обличал вперед. Ну и тут действительно є <связать> така вирогідність, что действительно зустрілися головами. Не вперше це не Как Это часто бывает. И особенно, когда левша с правшой боксером. Я про що я хотел сказать: да. Шульгай с правшой поряд ноги. Коли попереду, тому тут а, такі напівбурцівські прийоми набагато частіше ми можемо побачити, саме тоді, коли Шульга працює проти людини, яка працює правою рукою. Ну і бачимо, що кров поки що зупинити не вдається. У, усложняється задача у Гоголєва. Понятное дело, кров буде заливати його глаз, і він хуже буде бачити удари, особливо зліва. А туди намагається, зверни увагу і пробивати кожен ледь не перший удар. Мербулат Таїтов. Все правильно так по боксерськи можна казаха, зрозуміти, все він робить правильно. з урахуванням того, що ну, и є проблеми вже. У Віті Гоголева, є кров. Да, посмотрим на повторі, що це було, як це ну... произошло. Но время ще много. Пять раундів, нагадуємо, в форматі всемирной серії бокса. Пять раундів по 3 хвилини. Ну и первый раунд, хочется сказать, мы проиграли. Одностайно все арбитры дали 10-9 на корость Таитова. Зал вычует. Да, ну там на самом деле, кто смотрел внимательно, наверное, возражать не будут против такого счета. Мейр очень и очень непростой оппонент. И сейчас Гоголеву, конечно, тяжело. Мы видим всего лишь второй раунд, а... а Виктор уже тяжело дышит, к сожалению. Появилась некая вялость в его действиях. Чат-то зливают Джебом, так что все проходит, Одразу сразу же намагается разрывать дистанцию Витяговалева, но сразу потрапляя у Обима, до Таитова, счет. Еще одна неприятная ситуация с украинскими атаманами, это то, что наш э, Катмен Дмитрий Лучников, который работал с командой с самого начала, не смог приехать в Казахстан, у него проблемы с позвоночником. И поэтому сегодня посмотрим, кто у нас будет Катманом. Ну, сдается самый Роман Симонишин, наш друг с тобой, повернулся да. до э, украинских атамана Он был в отсутствии потому что готовит нашу...